Ну чё, ребятки, вот я и доехал. Знаменитая Баунти. Короче, реки сейчас нету, но есть мы. Ай, колючки! Главное не упасть, тут обрыв. Все здесь, смотрите, все налетели. О, ребята, снег пошел. Просто какой-то кухонный хаос. Сегодня у нас картошечка, ребят. Езда на мотоцикле без бензина. Казан на честном слове. Масло горит! Нормально, картошка! Огонь. Все выше. Хорош! Насквозь прошила. Вот она. Смотри на него, он спит на земле. Это викинг на земле. На камнях.